Всем привет! Сегодня 18 января 2022 года. Замечательная погода на улице. Решил сделать что-то приятное, интересное людям. Думаю, расскажу-ка я об автомобиле, которым пользуюсь. Проехал на нем около 5000 километров. Ну и какие мои первые впечатления об использовании этого автомобиля. Автомобиль Nissan Almera Classic 2012 года выпуска. Комплектация эконом. Лишнего ничего нету. В салоне автомобиль достаточно простой, я бы сказал, даже очень простой. Можно было добавить каких-то материалов подороже, поприятней. Люблю больше показывать косяки, ну так как, да, всем понятно, когда все хорошо, а вот косяки не всем видны сразу. Двери издают звуки, да, в замках. Вот я спасаюсь вот такой штукой, намотал просто изоленту пока, и двери не скрипят. Еще что я заметил, это вот задний порог, на нем собирается пыль, значит резиночки пропускают пыль. Место сзади не знаю, не ездил. В принципе, по-моему, достаточно не шикарно, но вполне хорошо. Вот так вот выглядит автомобиль снаружи. Дорожный просвет у него достаточно высокий, но есть одно но. Это низкая защита. По полям, по высоким буграм, снегам на нем не поедешь. Работает достаточно тихо. Выхлоп тоже в нем не шумный. Если слышно на телефон. Багажник. Насчет багажника. Багажник не открывается с кнопки, открывается он снутри салона. Вот таким вот рычажком. Вот, все открыто. Тут у нас запасная обувь. Донкрат, который никогда не использовался. Запаска, которая тоже никогда не доставалась. С другой стороны автомобиль выглядит так. В целом мне нравится. Цена-качество совпадают. Есть кнопочка центрального замка, который замыкает все двери. Так, откроем капот, посмотрим, что там. Там, предполагаю, у нас двигатель. Так, тут у нас не убрано, никогда не мыто. Родной аккумулятор, как я понимаю. Масло не ест. Ни капельки. В принципе, все знакомые мне Ниссаны ведут себя так же. Так, тут у нас есть радиатор, аккумулятор, генератор. Все работает без лишних шумов. Замечательно.
Какой, не знаю, косяк, не косяк, это в дождливую погоду не всегда, но потеют окна. Но для этого есть тут кондиционер. Кондиционер, если его включить на положение, если обогрев включить на положение лобового стекла, сразу вот включается кондиционер. Как только мы выключаем положение лобового стекла, кондиционер выключается. Пользуйтесь. Кто-то ставит в багажник дополнительно какие-то приспособления, вентиляторы для хорошей вентиляции, прорезают отверстия. Но я этим не пользуюсь, я вот пользуюсь кондиционером, так как такие случаи с запотеваниями бывают довольно редко. На задних дверях у нас весла. Стеклоподъемников нету. Спинка цельная с двумя подголовниками тоже цельными со спинкой. Впереди у нас есть ручка для пассажира, и она у нас тут отдана. Зеркала регулируемые вручную. Пять передач и задняя ракета. Ну вот как бы, наверное, и все, что на данный момент я хотел бы рассказать. Регулировка фар у нас есть, что тоже замечательно. Весь автомобиль охраняется иммобилайзером. Сигнализации штатной тут также нету. Музло у нас установлено собственноручно прошлым хозяином. Подкинуты сзади две колоночки, впереди также динамиков нету. В общем, ничего нету. Бюджетная серия. Да, кстати, пейзаж такой замечательный. Ну все, всем пока. Кому было полезно, ставьте лайк.